Приветствую, товарищи смотрящие, с вами Кларкент. Сегодня мы играем в Vintage Story. Данная игра о выживании. Впрочем, думаю, вы и сами знаете, если увлекаетесь подобными играми. Первым делом у нас будет собрать камни. Подойдут в принципе любые. Главное, чтобы из них можно было сделать инструмент. Вот, к примеру, аргилит. Надо будет осмотреть. Увы, но видимо из них нельзя сделать ничего. А вот и кремень. То каждый делает, что хочет, но я советовал бы вам сделать первым делом топор. Другие инструменты, может, и нужны, но топор нужнее всех, так как без него вы не сможете банально нарубить дров. Впрочем, просто головка топора без палки тоже бесполезна. Увы, палки искать довольно проблематично. Хотя вот, есть первая палка. И теперь будем рубить деревья. Вот и дождь. Почему только ночью?
сделать хотя бы кирку. А сделать кирку будет очень полезно. Видимо, все-таки в лес идти. Потому что тут как-то не вижу ничего подобного, что можно было открыться. Хотя и дождь стих. Наверное, зачем? Хотя, возможно, придется буквально из грязи просто какой-нибудь потолок делать, чтобы внезапный дождь не потушил все. В принципе, можно тут. Хотя, скорее всего, дерево загорится, так что проблематично. А в пещеру идти такое себе. В принципе, интересно, вот можно ли сделать лук из рогоза? Нет, не ясно пока. Но если получится сделать... А, нет, это мы не сможем сделать, потому что у меня класс простолюдин, а для этого нужен охотник. Только ему известны эти рецепты лука, так сказать, из навоза и палок. И кажется, я видел лесу. Точнее, как кажется, вот она. Можно попробовать. И вот. Так, а где нож? Я его собрал вообще. Видимо, сломался. Видимо, все-таки обетсовано. В данный момент мне нужно мясо дичи, шкуру и кости. Последние два для нас бесполезны, а первое крайне полезно. И кажется, да, толстовок. Нужно сделать пару копий дома. Лишнее мясо точно не будет. Вот, получаем целое копье. Хотя, думаю, лучше сделать и еще одну. А то копье может внезапно сломаться. Однако смелая животина. Самой смерти нет. Получаем второе копье. Что ж, на охоту. И, конечно же, он пытается что-то нам противопоставить, но мы проворнее. И еще имеем дальнобойное оружие. Так, нужно быстрее хватать это копье. И что-то хотя бы. Благо под водой очень видно. И вот. Видимо, второе копье сломалось. Или потерялось. Вряд ли я его уже найду. Что ж, пора разделать. И получаем мы кучу красного мяса и немного жира. Жир, в принципе, можно съесть и сейчас. Не повредит. Еда все равно нужна. Также рекомендовал бы вам на всякий случай не атаковать животных одного вида. В близости других таких животных они могут решить стаи напасть. Но это всего лишь моя теория. Точно я не знаю, но кажется, мне что-то такое уже было вне видео. А вот и, кажется, место под костер. Да, в самый раз. Так, ну теперь нужны дрова. Благо их делать очень легко. Так, а теперь нам нужен розжиг. Или огнево, как это называется? Огнево.
Также можно практически сразу сделать себе небольшой факел, чтобы его потом где-нибудь поставить, поджечь или просто с собой носить. И раз, и два, и три. Отлично. Закидываем сразу мясо дичи и ждем, пока оно приготовится. В принципе, за ним можно не следить, оно как приготовится, сразу пойдет в этот слот и не загорит. А пока близится вечера, нужно поджечь факел и поставить его, чтобы не зависеть только от одного костра. Впрочем, ждать этому мы пока будем долго. А пока можно поставить наши дрова, чтобы они не мешались. И отлично. И вот мы получили целый кусок мяса. Сейчас факел нагреется и загорится. Впрочем, мясо останавливается немного. А вот и факел. Горит он ровно 48 часов, потом потухает, и, к сожалению, его нельзя снова зажечь. Но в таком положении просто в ваших руках он, скорее всего, будет гореть вечно. Либо очень долго. Но пока поставим его так, как он нам просто не нужен. И что ж, на этой ноте я с вами прощаюсь. Всем до свидания.